уже совсем скоро твоему сыну выполнится Рик. А планируете якось то святкувати? Вряд ли это будет какая-то громкая вечеринка. Я, в принципе, против каких-то таких шумных компаний. Ребенку год, это достаточно большой стресс для него, поэтому, скорее всего, семейный ужин, а, может быть, уговорю фотографа своего близкого друга Подругу точнее, чтобы она запечатлела эти моменты для семейного архива. Не более того за цей рік твое життя змінилося до Чи Что научилась ты роботу работу и домашний клопот из детена? Мне пришлось это делать буквально, буквально со второго месяца Ильи, потому что это были уже и концерты, и подготовка к программам сольным, и это не останавливалось, это продолжается. Поэтому э, мне пришлось, и вот могу сказать, что только буквально может быть месяц назад у меня появилась няня. До этого момента я справлялась только с помощью бабушек они помогали, и Сейчас уже чуть проще, потому что мы уже друг друга хорошо знаем, притерлись э, сыном. И несмотря на то, что он, он очень ранен, он просыпается в 5 утра. И, конечно, я не высыпаюсь, но тем не менее, э, именно благодаря этому я успеваю много сделать. Ты так набралась э, у о выховании дитины, что ты сама можешь початать писать в журнал. Когда ко мне обратилась э, Мария Житкова и сказала: можешь ли написать какую-то статью или материал, я выбрала то, что на, на данный момент меня интересовало больше всего. Я, собственно, в этом журнале говорю о прививках. И как раз сейчас тоже готовимся делать прививку с Ильё, Илье, вот, поэтому э, этот вопрос действительно такой животрепещущий, он спорный, но мы приверженцы с мужем того, чтобы эти прививки все-таки необходимо, необходимо делать.